Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова, і це щоденний аналіз подій з полковником Збройних сил України Романом Світаном, Романа Григоровичу. Рада вітати вас у нашому ефірі. Бажаю всім дорогі. Навзаєм будемо нашу розмову розпочинати з аналітики, власне, що робить які заяви Герасимов він каже, що росіяни повністю захопили Вовчанськ на Харківщині, а також Покровськ, і каже, що розпочали звільнення Гуляйполя Запорізької області і вже йдуть вуличні бої. Крім того, є інформація, що Путін доручив військовим створити зону безпеки вздовж кордону з Україною в зоні відповідальності групування північ. Що це означає, що як вони будуть. Естественно, тебе прокордония, Харьковщина, Черниевщина и Сумщина. Да нет, это же направление в крайне пуганных идиотов. Мы как-то с вами несколько лет об этом говорили. Москва реально была краем непуганных идиотов. Почему она была такой? Да потому что была, скорее всего, определенная договоренность между израильскими башнями, находящимися в России, у нас, в Штатах, в Израиле, само собой была договоренность не бить по Москве. И не били, так мы и до сих пор не бьем. То есть это израильская власть, которая сейчас подруливает все эти миндичи, цукерманы, их последователи, которые участвуют в этом процессе, сделали все возможное, чтобы у нас не было баллистики. А когда можно было на Москву пройти беспилотниками, сделали все возможное, чтобы на Москву беспилотники не шли. Как вот сейчас ни один беспилотник не идет на по нефтепроводу «Дружба», которая вообще в 50 километрах от нас находится. Это как раз вот это направление в сторону «Дружбы» в том числе. То есть сейчас Путин, понимая, что в ближайшее время может быть перезагружена власть, причем исполнительная, так это точно, он прекрасно понимает, что ему 500 километров до Москвы надо как-то перекрываться. То есть все это... Израильская шушера ее, в конце концов, первым поносом смоет, народным так называемым, и после этого выйдут уже на сцену военные, то есть украинцы, казаки украинские, которые первым делом что-то намастырят, это точно, найдут механизмы, как добраться до Москвы, и Москва будет гореть, как в свое время горела еще там больше ста лет назад. Опять будет гореть, Москвы не останется, потому что для нас это очень важно, эту митрополию полностью разрушить, потому Путин и будет пытаться ее как-то перекрыть. Причем все эти 500 километров, это не то, что он будет на нас наступать. Нет, это он как раз будет вот этот непуганных, идиотов прикрывать, так как развязали. Сейчас израильтяне не знают, что делать. В Москве израильская вся эта мешкуха не знает, что делать. Все эти Абрамовича, Готенберги. Потому прекрасно понимают, какого-нибудь грубо полковнику Свитону там сильно по не накрутишь. Сами себе накрутить можем так, что там мало не покажется. Естественно, гореть будет она 100%. И та же самая картина и у нас. Наши тоже эти части еще оставшиеся израильские, которые еще болтаются по нашей власти, они прекрасно понимают, они уже не удержат после пол полумиллиона смертей, которые принесла это израильская израильский этот разводняк, попытка продать часть Украины. Они уже не удержат удары по Москве. А эта проблема будет, потому что как раз они и когда Путина приглашали в Украину в 2022 году, да и в 2014 то же самое, а в 2022 году, когда Путина приглашали на, на части Украины, на Донбасс, на Крым, на сухопутный коридор, они тогда ну, в грудь себя пяткой били, что сделаем все возможное, по Москве ни одного удара не будет. Ну вот, вот они вот удержались 7 лет на этой теме. Но сейчас будут слетать. Однозначно будут слетать, потому что уже начались процессы и внутри украинского общества понимание того, кто и почему не дает бить по Москве. Есть понимание в Верховной Раде. Сейчас идут процессы в Верховной Раде о выражении вот ума недоверия правительству. А дальше надо просто нашему народу не пропустить перезагрузку исполнительной власти правительства. Правительство должно зайти люди военные с базовым военным образованием. Оптимальный вариант это офицеры стратегического резерва кабинета министров. Это те генералы, полковники, которые прошли Академию Генштаба и которые знают, как управлять этими процессами во время введения боевых действий, перенастроить экономику на военные рельсы Украины, ну, естественно, произвести баллистическое оружие, которое достает до Москвы. У нас вот это основная задача, которую не дают израильтяне нам сделать. Вот они делают что угодно, все эти цукерманы, все эти Кагановичи, они не дают возможности, и Миндичи, которые не дают возможности нам просто произвести баллистику. И вот Путин, прекрасно это понимая, сейчас будет создавать какую-то зону безопасности. Не создадит он. Вот просто не получится. А надувание еще, которое сейчас происходит в информационном потоке со стороны Москвы, захватили они в Волчанск, они захватили, они в Купинск захватили, они то, то же самое захватили, что Покровск, Мирноград, гулей -поле, Казань брал, еще там что-то брал, ж пока, квартиру ж пока не брал, вот это сейчас у них это начнется, откуда. Волчанск удерживается, треть Волчанска под нашим контролем, там очень хороший рубеж, особенно после подрыва этого водохранилища Белгородского, там левый берег Северского Донца подтоплен, никуда не там не попрутся, в Волчанске Купин сейчас отжали, очень хорошо, кстати, без, так, так сказать, убийственных контратак, реально хорошими воздушными атаками с помощью авиации, с помощью артиллерии, с помощью FPV-дронов. Россиян сейчас там поджали в Купинске, не вещат. Уже, вы же видите, уже, уже они Купинск не берут, уже там никакого котла нет, уже за Купинск все забыли в этом смысле. Проблема у нас сейчас в Гуляй поле проблема в Покровске, но не новые проблемы, те, которые развивались с лета, мы о них постоянно говорили, причем по Купинску сейчас проблема, извините, не по Купинску, по Гулей Полю сейчас проблема будет усиливаться, потому что россияне сейчас собирают на юге Донецка. Ну, идет подготовка к перебродке достаточно большого количества войск, резервы там, которые сейчас остались, это армейский пил, так называемый. Причем они пойдут не на Покровск, они сейчас будут идти в сторону Волновахи, оттуда от Волновахи отворачивать на Великую Новоселку и дальше туда на Гулей Поле, на Покровское. То есть у них основное направление движения зимой. Это будет запорожское направление, потому что южный фронт, то есть там поменьше будет осадков, там будет чуть лучше температура, имеется в виду, и возможности продвижения, и они сейчас будут пытаться как раз надавить именно на это направление. Там будет проблема, поэтому и Гулейпольское направление, Покровское направление будет однозначно проблематичное, но пока до окружения Гулейполя очень далеко. Там очень хорошо укрепленный районы, в принципе, если будет перенаправлено достаточное количество туда оружия, сейчас даже просто оружие надо, то есть боеприпасов, а он держит, гуляй поле удержит. А Покровск, Перноград, то, что мы с вами говорили постоянно, как только россияне подобрались к Покровску, к югу, их может остановить там только какой то линия разграничения в самом Покровске, то есть городские бои, как и в Часовьяре, извините, как и в Волчанске, как и сейчас в Купинске идут эти бои. Они идут в Покровске, в том числе вдоль линии железной дороги, которая делит Покровск на две части. Большая проблема в Мирнограде. Вот даже не в Покровске проблема, а именно в Мирнограде. Почему? Потому что россияне, нам не удалось выдавить россиян из Родинского, они опять вернулись в Родинское, значит, у них усилилось направление Краснолиманское, Красного, с Красного Лимана будут пытаться идти на Покровск, Северо-Восток, с попыткой отрезать наш Мирноградский гарнизон. Но там проблема. На приймати рішення: ліба знову проводить операції по родинська, красноліманської осі, або виводити людей з мірнаград. Ну, це вже на осмотренні командира Роман уроків. Росіяни заявляють, що вони захопили добропілля у Запорізькій області. Це важливий логістичний коридор до Гуляй-Поля. Україна цього не підтверджує. А карта Діп Стейт на карті Діп Стейт воно залишається під контролем збройних сил України. Это серая зона это там, ну, надо понимать, понятно. Deep state, он ну, иногда запаздывает на несколько недель. Ну, то есть, это не вчера то, то что показывает Deep State, это же не вчера, не на вчера, или даже не тем более не на сегодня информация. Она запаздывает, понятно. Серая зона там в районе э, Килл-Зона, с одной и с другой стороны, в районе Гулику, Это тоже понятно, это глубина, где-то 10-15 километров в нее попала и Доброполе в том числе, и не только там где-то спиток населенных пунктов, и до сих пор нестабильная линия обороны именно на этом направлении. Из-за того, что наши войска, из-за того, что недостаточная плотность там войск на этом направлении, приходится постоянно маневрировать, то есть и, и операционные по некоторым позициям, ну, естественно, физически иногда отходя или в режиме так называемой активной обороны действовать. И потому это это серая зона до да, плюс-минус 7-8 километров, глубо там 10-15 километров, она постоянно дышит, двигается, перемещается. Потому возможность того, что мы сейчас оставили некоторые позиции, но на них не зашли россияне, то есть не укрепились. Они заскакивают, они прорываются. Сейчас, сейчас уже, кстати, тактику чуть-чуть изменили. То есть они уже выводят не группы там по два, по три, по 2-3 головы, сейчас уже выходят полноценными подразделениями, то как минимум отделение по 10-15 россиянцев. То есть это уже командир отделения, это уже конкретная боевая единица, которыми они сейчас пытаются лавировать и по этому направлению в том числе, а тем более это направление, еще раз повторюсь, россияне сейчас с юга Донецка будут двигаться в сторону Волновахи и дальше пойдут с усилением на это направление. Ну а перехватывать их Перехватывать дальними средствами поражения, перехватывать оперативными дронами, FPV-дронами, то есть доставать артиллерии, авиации, потому что движение будет там ну, несколько десятков тысяч, могут перебросить как раз вот под уже, можно сказать, начавшуюся зимнюю военную кампанию, потому что пошли уже серьезные облачности, туманы, уже где-то там есть и минус на высотах, по что уже хватает наши FPV-дроны и оперативные дроны. То есть уже зимняя военная кампания российская началась, она будет в основном переориентирована как раз на запорожское направление. И сейчас оставшиеся ресурсы, которые стратегические, которые у россиян еще есть вот из-под Донецка, они будут переводиться как раз на Запорожское. Для выполнения основной стратегической задачи этого года, расширения свободного коридора, ничего нового. Вот как мы с вами говорили с начала года, у них на этот год будет стоять задача расширения сволопутного коридора за счет захвата Запорожской части Донецкой области. Вот то, что мы сейчас видим. Ну ничего ж нового, то есть это все просчитывается, война математика, и те, которые, люди, которые в формулах разбираются, они легко это все сложат. Мене Грочу уточню щодо Куп'янська. Ви сказали, що там якісь є певні, скажімо так, позитивні зміни для нас, тому що росіяни і Герасимов продовжують стверджувати про оточення батальйонів, так і про те, що якби не вдається зачистити, але тим не менше є заяви від нашого керівництва держави про те, що ми майже повністю зачистили Куп'янськ. Так все ж таки, що там відбувається. Ну… в штабе у россиян но ну, одни малохольные. Они же просто карту читать не могут. Ну, летчики у них есть. У того же Герасимова зам, один из замов, мой сокурсник. То есть Игорь Макушев, генерал-лейтенант. Он летчик, он сейчас занимается там космическими наработками, определенными разработками. Вот он бы ему тоже мог бы помочь пока, карту почитать, по крайней мере, хотя бы как летный состав это делает, но, видать, не подпускает он сейчас Герасимов к себе даже летчиков, почему? Потому что у него одна, одна основная задача стоит катить это ИПСО, эту бочку, которую Путин в то время разогнал, и дальше рассказывать сказку о том, что в Купинске что-то где-то окружено. Купинска там два. Просто один Купинск, основной это город, а второй Купинск узловой, на левом берегу Оскола. Так вот, левый берег Оскола, Купинск узловой, это как раз та узловая, ну, тот же Купинск, только южнее с основного Купинска. Просто выделенная такая площадка, на которой в основном железнодорожная развязка, причем довольно-таки мощная, там с Купинского узлового расходятся железнодорожные ветки на Харьковскую, Донецкую и Луганскую области, потому для, для россиян очень важно захватить этот Купинский узловой, это будут будет такие вторые валуйки, то есть второй на этом направлении военный хаб, а для нас важно его удерживать, так вот Купинский узловой мы на левом берегу удерживаем, и вот Герасимов, ну, дебил дебилом, либо прикидывается дураком, Хотя ему можно не прикидываться. То есть он этот, этот левобережный наш, наш плацдарм считает, что это окружение. Да там хорошие условия, там, там хорошие переправы, несколько осколков. Уже там нет оскольского водохранилища, уже сбросили это зеркало воды. Там того оскола переклюйка речка. Естественно, через нее это снабжение левого берега неплохо выполняется. вот Герасимов, скорее не понимая процессов, путая Купенс, Купенск-Узловым, рассказывают сказку о том, что они там окружили э, Купенс какой-то. А по Купенску сейчас хорошо отработали. Там в основном мы в сейчас зашли, довольно таки сильно. Наши дружбаны, кстати. Э, Ахиллес там на том направлении работает, хотя это уже силы беспилотных систем, они уже влились в СБС Мадяра. То есть они хорошо в удаленном доступе работают по россиянам. Сейчас, в принципе, идет дозачистка Купенска до зачистка, причем вот такими э, дальними ударами. А у россиян очень сложно, кстати, с левого на правый берег. Это мы с правого на левый берег перебираемся, нам нормально, в принципе, Они с левого на правый, довольно-таки сложновато. Поэтому проблема, проблема в восприятии действительности, проблема в том, что м, руководят э, российской армией, как и нашей армией, пехотные генералы. Э, у российских хотя бы замы летчики есть, а у нашей так вообще... Э, этот, Коневод на коневоде, то есть проблемы, мы с видим эти, которые со, со стратегией, у нас со стратегическим планированием, это же как раз от этого. Поэтому а ничего страшного на Купинске нет и не будет. Там восстановится вся эта, весь этот контроль, и я думаю, мы с правого берега попытаемся их сбросить сзади. То есть они выползли на правый берег, все уже понимают, что именно правобережная группировка российская угрожает самому Купинску, не Купинску зловому, самому Купинскую. А по купецкому узлову там устойчивая позиция. Там очень мало танк опасных направлений. Это пойму уже левобережная, кстати. Вода высоко, там сильно не, не порысачишь. А, а кавалерии у россиян нет, хотя в ближайшее время может и появиться. Роман Григорович, что до от сухопутных генералов, вице-командовать. З охопними силами Німеччини заявляє, що Сполучені Штати Америки призупинили поставки частини зброї в Україну і перервали один із головних каналів комунікації із німецькими генералами. Він каже, що він раніше міг цілодобово зв'язатися і обмінюватися текстовими повідомленнями із Пентагодом, але ця цей зв'язок був перерваний, і тепер йому доводиться звертатися до посольства. Скажіть, будь ласка. Ну, тобто, там мова йде про якусь частину так озброєння, але тим не менше, наскільки це може стати серйозною проблемою, з чим ви це пов'язуєте, і як це може вплинути знову ж таки на ситуацію на фронті? Ну у Трампа зараз задача здати Україну правда як він сказав, продати Україну Росіям, тобто у них це основна задача. Понімаєш, що з це продажі це значить європейці не согласны, а Хто в Європі основно? До да, Германії, конечно. они начинают давить и на Германию. В том числе вот так. Ну так это же тот волшебный пендель, о котором мы с вами говорили. Один, одна положительная черта в Трампе, что вот этот как раз волшебный пендель в Европе, который он сейчас выписал, уже выписывает практически год, он в конце концов приведет к тому, что Германия наконец поймет, что ей в этом смысле, в смысле обороны, больше никто не нужен. Зачем, зачем немцам, американцам? Ну вот зачем? Имея серьезнейшую промышленность в Просто надо в конце концов сбрасывать с себя уже оковы эти, которые с прошлого тысячелетия на нее были наложены. Надо уже просыпаться от этого сна, которую ее Германию завела Меркель, вот это еще Штази, великая так называемая представительница контрразведки. То есть восточно-германская, естественно, завязанная на КГБ на Москву. То есть ей, ей надо просыпаться. И сейчас как раз этот процесс пошел уже. То есть американцы сами, они сами себе э, наступили на, это, на продукт 17-гривный, что скорее всего, э, завис где-то, в Германии в том числе. Сами себе наступили и его отрезали, да, и не заметили даже самое интересное. Э, все, вот уже впереди никаких связей с э, Америкой точно у Европы не будет. Ну, нет никаких связей по оборонке, допустим, у тех же французов. Так у них уже сколько лет, у них полсотни лет нет. Еще, еще Деголь в свое время, царство ему небесное, толковый генерал, который управлял и премьер-министром был, и президентом был Франции, он тогда полностью отрезал французскую оборону, оборонную промышленность от связи с американцами. И вот, пожалуйста, вот вам Франция. Самодостаточное государство в оборонном в том числе еще имеющие как минимум три сотни ядерных боезапасов, включая и носители. То есть им вообще Америка не надо. Вот примерно по такому же пути сейчас пойдет и Германия. Поэтому в этом смысле, конечно, немецким генералам как раз надо идти по французской пути. это как минимум. Ну и вот пользоваться вот, такой, вот, такой, вот таким волшебным пенделем от Трампа. И в конце концов вернуть ему той же самой, той, той же самой монеты. отказаться от закупки американского оружия. Но ничем оно не лучше европейского или тем более немецкого. У Германии очень хорошие заводы, очень хороший технологический парк. А тем более те деньги, которые сейчас могут аккумулировать Европа и под нашу помощь, и под свою, в том числе, обороноспособность, их не надо отдавать американцам. Да влаживайте в свою экономику, в конце концов, не будет никаких рецессий, а потом еще и будете зарабатывать. Но вот поверьте, немецкая техника, ну уж точно будет цениться в мире лучше американской. Ну реально, почему ваше ну, немецкое качество, ну и в Африке немецкое качество.